Можно запросто, даже если минуты считаны Ты уходишь? Иди, пожалуйста, посчитаю твои приходы. Забывай о чем-то важном, пожалею. Неважно все. Люди злые, сплошная лажа. Нам-то пофигу, мы поем. Надо роботом быть, работать, не общаться, на всех плевать. Так поскуда теперь чего-то. Хочется взять и поможет, так. Тем врачам. Они вечно хмурые. Каждый умный хрен бы с ним о больных здесь никто не думает, занят каждый собой ими. За Захудала врачебная этика, острые языки, острый живот мне наполнили полдень в Мексике. Не лезнешь, врач не подойдет. 20 штук, словно в печку выбросил, ни за что, ни про что, капец. Сколько мне не было людях милости, умирают они в конец. Лучше стать продавцом занюханным, продавать говяжьи кишки, здесь облепленные стены мухами, им стерильным не с руки пропадет понемногу нация, план прописан, оговорен, совесть ваша совсем не клацает, спите сладко, под час крестом. Этот стон отделением шляется от больного к больному путь. Вам-то, в принципе, это нравится, ведь бабла все равно дадут. И когда безнадежно, просто, всего-то осталось жизни, а то и слышно, в больничных ворах, Клюк, нормально, поставим жизнь.